Вітаю вас, шановні. Я обласний атаман Всеукраїнського казацького війська, генерал Харунджа Казацтва. Э, наше товариство э, працює над одною основною причиною и вирішує такі э, сучасні проблеми, як духовне, історичне та патріотичне та фізичне виховання молоді. Для цього ми розробили декілька проєктів, які зараз проводимо в життя. Перший проєкт це встановлення пам'ятного комплексу на руській косі біля села Лімани, на місці, де відбувся останній бій після Полтавської битви, 300 років тому назад козаки і шведи, відступаючи від російської кінноти, повинні були переправлятися на другу сторону. І відбувся останній бій. Загинуло дуже багато людей. Ми вирішили цю пам'ять вшанувати і встановити пам'ятний комплекс усім загиблим. Це перший крок тому, що ми робимо для того, щоб наші діти були виховані в дусі патріотизму, історичних нащадків. так, і було ще фізично розвиті. Надалі в нас є е, другий проєкт, це е, побудова козацького центру, спортивно-культурного козацького центру, де ми зможемо е, дати діточкам то, що вони зараз не мають. Але дуже велика проблема це нехватка коштів. Бракує коштів для цієї програми. Тому я звертаюсь до всіх мешканців Миколаївської області. ко всем жителям города Николаева, ко всем жителям области. Я намысленно буду казать российско украинскую мову, потому что никакой политики здесь нема. Это чистая история, это чисто патриотизм, это чисто наше будущее, это то, что должно сегодня, уже вчера еще, вчера должно было произойти. Я прошу вас, помогите, чем можете. Помогите нам. Это первый этап большой программы, которая даст большие дивиденды не мне, нам всем, мы заберем детей от улицы, мы отравим детей от наркомании, от алкоголизма, от табакокурения, мы сможем детей пустить в нужное направление. Они смогут понять, что лучше быть здоровым, физически развитым, духовно подкованным, чем э, ходить и непонятно к чему доводиться. Да, сейчас тяжело. Непонятно почему сейчас сделали такую обстановку, что наша молодежь находится в очень таком Серьезная ситуация, отсутствие рабочих мест. И всего остального ведет к тому, что да, мы теряем молодежь. Это нельзя допускать. Еще вчера это надо было все делать. Вчера, позавчера. Но мы взяли за это. Тяжелый труд. Да, очень тяжелый. Но мы пытаемся что-то делать. Работаем детками, садиками, школами, лицеями. То есть работа идет. Но... Вот сейчас вот этот первый этап сделать нам по поводу этого памятного комплекса. Второй этап пойдет археологические раскопки в Лимане, в селе, в селе Лиман. Вот. И в итоге э, эта комплексная работа, которая, во-первых, даст нам возможность э, детей наших наших привлечь к этой работе, раз. Второе даст нам даст нам возможность, э, опять же в областном значении, даже в всеукраинском масштабе, это поставить и нашу область, и наш город, поставить на лидирующие позиции в плане создания этих центров. Рабочие места, воспитания. Я думаю, это очень нужное дело. Поэтому еще раз обращаюсь к вам. Вы увидите наш расчетный счет, наши данные, адрес. Пожалуйста, приходите ко мне, звоните, помогите. Ждут вас помощь. Спасибо. Спасибо.